Привет всем подписчикам моего канала. Привет всем, кто попал на мой канал. Мы находимся в лесу, в сосновом лесу. Вот такие сосны. У нас сегодня тихая охота. Охотимся на грибы. Вот где-то мы уже полчаса ходим. Хочу вам показать вот такие грибы. Вот уже их там, может, килограммчик. Немцы называют их мароны, каштаны. Мароненпильц. Зато вот какие грибы я увидел. Может, кто подскажет, что это за грибы, потому что мы не знаем, есть, не есть. Ну и, конечно, если мы не знаем, мы их не берем. В общем, не буду трогать, может, они съедобные, может, кто-то их еще и соберет и будет с них что-то делать. Но их вот много. Их больше, чем те грибы, которые мы ищем. За нашими грибами, которые мы ищем, приходится много ходить. Не, это не они. Лес красивый, светлый, чистый, так что ходить одно удовольствие. Главное смотреть отличия маронов этих. Они круглые, вот каштан только круглый. И вот как бы даешь себе такое задание, смотреть все круглое. Вот, внучка показывает. Вот он гриб. Вот еще один. Вот если пальцем надавить на желтое под шляпкой, получается синий цвет. Вот это значит он, его можно брать. Вот такие наши успехи за полчаса охоты.